Доброго времени суток! Не самое приятное время всяких вирусов и простуд. Зачастую людей мучает кашель. Этот способ поможет достаточно быстро избавиться от кашля, предотвратить и избавиться от пневмонии. Нужно насытить воздух, которым вы дышите, парами щелочи. Для этого поможет щелочная ингаляция. Берете кастрюлю, наливаете в нее примерно литр воды. Добавляете в воду столовую ложку соды. Ставите на плиту, доводите воду до кипения, переключаете на маленький огонечек, накрываете голову полотенцем и над этим щелочным паром аккуратно, чтобы не обжечься, дышите 5-10 минут, насыщая легкие и бронхи щелочным паром. Делайте такую ингаляцию 2 раза в день на протяжении нескольких дней. 2-3 дней бывает вполне достаточно, и вы увидите результат.